хресний хід з кафедрального собору міста Чернівців вирушає на площі біля державної адміністрації, щоб підтримати парафіян захоплених храмів на Буковині. Закінчується богослужіння в храмах міста Чернівці. Із різних храмів починають приходити парафіяни, щоб підтримати молитовне стояння біля обласної державної адміністрації. Нагадуємо, що це молитовне стояння було ініційоване прихожанами Свято-Успенського храму села Товтри, які вчора захопили під наглядом національної поліції, було зрізано замки і захоплено храм. Щоб не допустити подальших захоплень храмів, віруючі Української православної церкви вирішили розпочати цілодобове молитовне стояння під стінами державної обласної адміністрації. Саме в цьому приміщенні майже щодня видаються рейдерські розпорядження про примусовий перехід парафій Української православної церкви в релігійну організацію, не признано жодною православною церквою світу, ПЦУ. Всю ніч люди співали акафісти, читали псалтир і надалі будуть продовжувати разом зі священнослужителями славити Бога і просити Бога, щоб дарував мир нашій Буковинській землі. Головні прохання людей – це припинити захвати храмів, що в храденому храмі в рай не потрапиш. Посади тимчасово, душа вічна.
хто тільки що підключився до прямої трансляції, ми знаходимося під стінами Чернівецької обласної державної адміністрації. Служителі готуються, щоб розпочати молебень. Прийдите, поклонимся Цареве нашему Богу, прийдите, поклонимся и преподем Христу Цареве нашему Богу, прийдите, поклонимся и преподем самому Христу Цареве и Богу нашему. Господи, услыши молитву мою, внуши моление моего истине Твоей, услыши меня в правде Твоей, не в единству с рабом Своим, яко не обратиться пред Тобою всех живый, яко погнав враг душу мою, смирились, землю живот мой, посадил меня из темных и мертвое века. И унывом мне дух моего, не смятеся сердце мое, помянув дни древние, поучихся во всех делях Твоих, в творениях руку Твою поучался. Везде к Тебе руце моя душа моя, где земля безводная Тебе, скоро услыши меня, Господи, и счастье дух мой не отврати от лица Твоего от меня. И уподобиться нисходящим ром, слыша, но сотвори мне за утро милость Твою, яко на Тебя уповав. Скажи мне, Господи, путь вон же пойду, и к Тебе взяв душу мою. Исми меня от враг моих, Господи, к Тебе прибегов, научи меня творить и волю Твою, кто Ты, Иси, Бог мой.
Дух Твой благий наставит меня на землю праву имени Твоего ради, Господи, живишь имя. Правдою Твоей сведешь и от печали душу мою, и милостью Твоей потребишь враги моя, и погубишь вся стужающая души моя, яко аз раб Твой есть. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Бог Господи, явися нам, благословен гряды во имя Господне. Бог Господи, явися нам, благословен гряды во имя Господне. Исповедуйтесь, Господи, века благ, века век милостивого. Чтобы душа мя и именем Господним противлякся и Господи, явися нам, благословен гряды во имя Господне. Не умру, но жив буду и повем дела Господня. Господи, явися нам, благословен гряды во имя Господне. Него же не пригоша зиждущий сей бысь во главу угла от Господа бысей и есть дивен в очи всех наших. Господи, явися нам, благословен гряды во имя Господне. Пречистому Твоему образу поклоняемся во имя. Поздравляем, Боже, Бога и Матерь.
похвалу пречистого Твоего имени, як уже глухому и гумнивому. Древний слух язык отверзлись, и глагола чудови таковая. Иисусе причудный ангел удивление, Иисусе пресильный прародитель избавление, Иисусе пресладкий патриарх увеличание, Иисусе преславный царей укрепление, Иисусе прелюбимый пророк исполнение, Иисусе предивный мученик у крепости, Иисусе претихий монах у радости, Иисусе премилостивый просвитер у сладости, Иисусе премилосердый постник у воздержание, Иисусе пресладостный преподобных радование, Иисусе пречестный девственный целомудрие, Иисусе предвечный грешнику спасение, Иисусе Сыне Божий помилуй нас. Иисусе Сыне Плачущий Господи, як уже потовдав милосердию вся сына Ия на погребении, но не сон воскресил еси. Сице Ио мне умилосердися человеколюбче, и грех ми умрешленную мою душу воскреси зовущую. Аллилуйя! Аллилуйя! Пища, Господи, покажи нам Отца глаголаши. Ты же к Нему толико и время сы со мною не познал лись, як Отец во мне. Я зло Отце есть, тем же не исследование, со страхом зовути. Иисусе Боже предвечный, Иисусе Царю пресильный, Иисусе Владыко долготерпеливый, Иисусе Спасе премилостивый, Иисусе Хранителю мой преблагий. Хоть Иисусе очисти грехи моя, Иисусе отними беззакония моя, Иисусе отпусти неправды моя, Иисусе надежда моя не остави меня, Иисусе помощничи мой не отрыни меня, Иисусе создателю мой не забуди меня, Иисусе пастырю мой не погуби меня, Иисусе Сыне Божий помилуй мя. Иисусе Сыне Божий. Апостолы, облики Иисусе в Иерусалиме сидящие, облицы имени обнаженного от всякого благотворения, теплотою Духа Святаго Твоего, и даже мне с любовью петь и Тебе, аллилуйя. Сердия мытари и грешники, и неверное призвал неси Иисусе, не презри и мене ныне подобного им, но яко многоценное мира прими песни сию, Иисусе сила непобедимая, Иисусе милости бесконечная, Иисусе красота пресветлая, Иисусе любви неизреченная, Иисусе, Сыне Бога живого, Иисусе, помилуй мя грешного, Иисусе, услыши мя в беззакониях зачатого, Иисусе, очисти мя в грехах рожденного, Иисусе, научи мя непотребного, Иисусе, освети мя темного, Иисусе, очисти мя скверного, Иисусе, возведи мя блудного, Иисусе, Сыне Божий, помилуй мя. Буря внутри мея и помышлений сумнительных Петру топаше, узрев же во плоти тя суща Иисусе, и по водам ходяща, познатя Бога истинного, и руку спасения получив, рече аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
слепым, мимоходящим Тя, Господи, путем вопияшим. Иисусе, Сыне Давидов, помилуй мя, и призвав отверглись и очи Его, просвети оба милостью Твоею, очи мысленное сердце имени вопиюща Ти и глаголюща. Иисусе Вышних Создателю, Иисусе Нижних Искупителю, Иисусе Преисподних Потребителю, Иисусе Всея Твари Украсителю, Иисусе Души Моя Утешителю, Иисусе Ума Моего Просветителю, Иисусе Сердца Моего Веселье, Иисусе Тела Моего Здравие, Иисусе Спаси Мой Спаси Мя, Иисусе Свети Мой Просвети Мя, Иисусе Муки Всякие Избави Мя, Иисусе Спаси Мя Недостойного, Иисусе Сыне Божий Помилуй Мя. Иисусе Сыне Божий Помилуй Мя. Благоточной крови, якоже искупились и нас древно законы клятвы Иисусе, сицы зми нас от сети, еже зми запятны страстми плоскими и блудным наваждением, и злым уныне вопиюще Ти, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. Создавшего рукою человека, и владыка разумневшего, пощастися ветви угодить ему, васана вопиюще, мы же песнь приносим Ти глаголюще, Иисусе Боже истины, Иисусе Сыне Давидов, Иисусе Царе Преславный, Иисусе Отче Непорочный, Иисусе Пастырю Предивный, Иисусе Хранитель во младости моей, Иисусе Кормитель во юности моей, Иисусе поклонил старости моей, Иисусе надежды в смерти моей, Иисусе животе по смерти моей, Иисусе утешение мое на суде Твоем, Иисусе желание мое не посрами меня тогда, Иисусе Сыне Божий помилуй меня. Иисусе Сыне на земле явся из человека невместимый пожилиси, и болезни наши подъялиси, от нюды же ранами твоими мы исцелевши, дети на веков, аллилуйя. Идоли бы спаси наш нетерпящий Твоей крепости подоша, мы же спасение получивши, пропием Ти. Иисусе, истина, весть отгонявшая, Иисусе, свете превыше все светлости, Иисусе, Цару, примогай все крепости, Иисусе, Боже, пребывай в милости, Иисусе, хлебе животный, насыти мя алчущего, Иисусе, источниче разума, напойми жаждущего, Иисусе, одежда веселья, одей нетленного, Иисусе, по крови радости, по кремени достойного, Иисусе, подателю просящим, дашь мне плащ за грехи моя, Иисусе, обретение ищущих, обрящи душу мою, Иисусе, отверзите ли толпущим, отверзи сердце мое паянное, Иисусе, искупитель и грешник, очисти беззаконие моя, Иисусе, Сыне Божий, помилуй нам. Иисусе, Сыне Божий, помилуй нам. Отя сокровенную тайну от века открыти, яко вчано за колени веден былись Иисусе, яко агнец прямо стригущий Его, изгласен, яко Бог из мне
смерти воскрес еси, и со славе на небеса вознялся еси, и нас воздвиг еси зовущих. Аллилуйя! Аллилуйя! Твари явися Творец нам, без семени от Девы уплотися, из гроба печати не руши воскресе, и ко апостолам дверям затворенным, с плотью в ниде, где же чудящийся воспоим, Иисусе Слово необименный, Иисусе Слове несоглядаемый, Иисусе сила непостижимая, Иисусе мудрость недомыслимая, Иисусе Божество необписанное, Иисусе Господство неисчетное, Иисусе Царство непобедимое, Иисусе Владычество бесконечное, Иисусе крепость высочайшая, Иисусе власть вечная, Иисусе Творче мой щедрый мя, Иисусе Спаси мой спаси мя, Иисусе Сыне Божий помилуй мя. Иисусе Сыне Божий. Человечеся видяще, устранимся суетного мира, и умно божественно возложим, всего бо ради Бог на землю сниде, на нас на небеса возведет, вопиющий к Ему, аллилуйя. Как уже ступени щетны, когда воли нас ради пострада, и смертью своей нашу смертью мертви, и воскресенье живот дарова поющим. Иисусе сладости сердечная, Иисусе крепости телесная, Иисусе светлая душевная, Иисусе бестротоумная, Иисусе радости совестная, Иисусе надежда известная, Иисусе памяти предвечная, Иисусе похвала высокая, Иисусе слава моя превознесенная, Иисусе желание мое не отрини меня, Иисусе пастырь мой взыщи меня, Иисусе спаси мой спаси меня, Иисусе Сыне Божий помилуй меня. Иисусе Сыне Божий. Свят, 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 вопиющим и же грешным, и на земле временными устами вопием. Аллилуйя! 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 Вечия многовещанные, якоже рыбы безгласные, видимо Тебе, Иисусе наш, не думеют возглаголоти, таково непреложный человек, совершенный пребывающий, мы же таинству удивляющийся упием верно, Иисусе Божий предвечный, Иисусе царствующий, Иисусе владыком владеющих, Иисусе судья живых и мертвых, Иисусе надежда ненадежных, Иисусе утешение плачущих, Иисусе, слава нищих, Иисусе, не осуди мя по делам моим, Иисусе, очисти мя по милости Твоей, Иисусе, отжени от меня уныне, Иисусе, просвети моя мысли сердечная, Иисусе, дашь мне память смертную, Иисусе, Сыне Божий, помилуй мя. Иисусе, Сыне Божий, смерти,
тем же превознесеся имя Твое, паче всякого имени, и от всех колен небесных и земных слышишь, аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя! Якоже очистились и 10 прокаженных и исцелены, и якоже исцелил еси сребролюбивую душу Закея мытаря, да вопиент его умиление зовуще, Иисусе сокровище нетленное, Иисусе богатство неистощимое, Иисусе пища крепкая, Иисусе питье неисчерпаемое, Иисусе нищих одеяние, Иисусе вдов заступление, Иисусе сырих защитниче, Иисусе труждающихся помощи, Иисусе странных наставниче, Иисусе плавающих корчми, Иисусе бурных отишие, Иисусе Боже, воздвигни мя пастырем, Иисусе Сыне Божий, помилуй мя. Иисусе Сыне Божий, помилуй мя. Пение все умиленное приношу ти, недостойный его пью, яко хананея Иисусе помилуй мя, не черпано плоть има, страсть милюти бесящуюся и яростью палимую, исцеление дажво, вопиющи ти, аллилуйя. Павел Бога разумного гласа силу, глупи и душевную быстроту ясни, и ты мне темные зеницы душевные посвяти зовуща. Иисусе, Царю мой прикрепкий, Иисусе, Боже мой, пресильный Иисусе, Господи мой, пребессмертный Иисусе, Создателю мой преславный, Иисусе, наставниче мой предобрый, Иисусе, пастырь мой прещедрый, Иисусе, Владыка мой, премилостивый Иисусе, спаси мой, премилосердый, Иисусе, просвети мое чувствия, потемненные страстьми, Иисусе, исцели мое тело, поступленное рехами, Иисусе, очисти мой ум от помыслов суетных, Иисусе, сохрани сердце мое от похоти лукавых, Иисусе, Сыне Божий, помилуй мя. Благодать подашь мне всех долгов решителю Иисусе, и прими мя кающеся, якоже приял Иси Петра, отвершегося тебе, и призови мя, унывающего, якоже древле Павла, гоняще тя и услыши мя, вопиюще ти, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Боюще твоего человечине, восхваляем тя все, и веруем сопомою, яко Господи Бог Иси сидяй, с Отцем и ходяй судить и живым и мертвым, тогда убо сподобим одесна устояние вопиющего. Иисусе, Царю предвечный, помилуй мя. Иисусе, цвете благовонный, облаухай мя. Иисусе, теплото любимое, огрей мя. Иисусе, храме предвечный, покрый мя. Иисусе, одежда светлая, украси мя. Иисусе, бисери честные, сияй мя.
Иисусе, камень утроги просвети мя, Иисусе, солнце правды освети мя, Иисусе, свети святые облистая имя, Иисусе, болезни душевная и телесная избави мя, Иисусе, из руки супротивная изыми мя, Иисусе, огня неугасимого и прочих вечных мук сподоби мя, Иисусе, Сыне Божий, помилуй мя. Иисусе, Сыне Божий, помилуй мя. О пресладкий и всещедрый Иисусе, прими ныне малые моления сие наше, якоже приялись удовицы две лепте, и сохрани достояние Твое от враг видимых и невидимых, от нашествия иноплеменних, от недуга и глада, от всякие скорби и смертоносные раны, и грядущие из мимуки всех вопиющих Ти, Аллилуйя! Сохрани достояние Твое от враг видимых и невидимых, от нашествия наплеменных, от недуга и глада, от всяких скорби и смертоносные раны, и грядущих и муки, всех вопиющих и аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. Удовицы две лепки, сохрани достояние Твое от враг видимых и невидимых, от нашествия иноплеменних, от недуга и глада, от всякие скорби и смертоносные раны, и грядущие из ими муки всех, вопиющих Ти, Аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя! Иисусе, при тихим монахом радости, Иисусе, при милости и при свите расладости, Иисусе, при милосердии постнику воздержания, Иисусе, при сладостных преподобных радование, Иисусе, при честных девственных целомудрия, Иисусе, при вечных грешников спасения, Иисусе, Сыне Божий, помилуй мя. Иисусе, Сыне Божий, помилуй меня. Он мне...
мем, премудрость вон мем, прокимен глаз четвертый. Господи, услыши молитву мою, внуши моление мое воистине твое. Покою вы, возьмите иго мое на себе и научитесь от меня, яко кроток есть ми смирен сердцем, и обрящите покой душам вашим, иго бо мое благо и бремя мое легко Спаси нас, Иисусе, спаси нас, Пресвятая Богородица, спаси
Спаситель ваш и Никола, и молитва на вот нас. И Святая Богородица, спаси нас. Слава Отцу, Сыну и Святому Духу. Тебе прибегаем, милостивому избавителю всех владыце Господу Иисусу. Спаси от бед рабы Твоя Богородице, яко сегодня к Тебе прибегаем, яко нерушимый стене и предстательству. Прибегай Богу сердце, бедная Богородице, на мое лютое телесе озлобление. Души мои, я болезнь. Моли Бога нас, святитель Отче Николе, яко мы усердно к Тебе прибегаем. Скорого помощнику и молитвеннику душа нашим. Паки, паки, помилуй нас, Боже, по велице милости Твоей. Молимся, услыши, помилуй. Патриарше Кирилле и о Господине и Отце нашем блаженнейшем митрополите Онуфрии и о Господине нашем высокопреосвященнейшем митрополите Милетии и всей во Христе братья наши. Всем мире пребывающую, и даровать ей мир и безмятежие, любовь и согласие. Рцем си, Господи, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся, еже благосердием и милостью презрите на святую церковь православную и сохраните ее от разделений и расколов, от вражды и нестроений, да не умалится и не поколеблется единство ее, но да славится в ней Ты, святое имя Твое, Отцем си, Господи, услыши и помилуй. Все православные христиане. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Услышенный Боже, Спасителю наш, упование всех концев земли, сущих и море далече, милостью, милостью буди, Владыко, всех наших и помилуй мы. Милостью Боги, человека любит Боги, и Тебе славу посылаем. Отцу и Сыну и Святому Духу ныне и присно, и во веки веков. Боже наш, и жени изреченного ради Твоего человеколюбия, на конец веков плоть облутися от Преснодевы Марии,
Славим о нас, Твое спасительное промышление, раби Твои, Владыко. Песнословим Тя, як у Тебе ради Отца познахом. Благословим Тя, Его же ради Дух Святый в мир вниде. Поклоняемся Твоей по плоти, причистей Матери, таковей страшней тайне послужившей. Восхваляем Твое ангельское ликостояние, яко воспеватели и служители Твоего величествия. Ублажаем предтечу Иоанна, Тебе крестившего Господи, почитаем и провозвестившие Тебя пророки, прославляем апостолы Твоя святые, торжествуем же и мученики, священники же Твоя славим, и поклоняемся преподобным Твоим, и вся Твоя праведники песну Своем, такового и толикого, многого и неизреченного лика Божественного. Молитву приводим Тебе, всещедрому Богу, раби Твои, и сего ради просим нашим согрешением прощение. Еже даруй нам всех Твоих ради святых, и зряднее же святых Твоих щедрот, яко благословенные с Его веки. Аминь. О Пресвятей Владычице нашей Богородице и Преснодеве Марии, помолимся. Пресвятая Богородица, спаси нас. Царице моя припадая, надежда моя Богородице.
Антонія, Феодосія, прочих чудотворців Києво-Печерських, святих і праведних Боотець, Якима і Анна, і всіх святих, помілить і спасеть нас, яко благий чоловіколюбець. Христос воскресе, воскресе, небо прав, і служимо любі живо. Пасхальної радості, коли весь світ просвящений світлом Христового Воскресіння святкує і радується за воскреслого Христа, ми з вами, православні християни, движимі не страхом, а вірою в Бога, зібралися тут, перед цим будинком величним, і виражаємо свої певні почуття, які кожен із нас, вірних Святій Православній Церкві, іспитує в ці дні, коли Господь наш Ісус Христос прославляється воскресшим, а в наших храмах, в деяких храмах нашої єпархії, замість пасхальної радості, паства виражає скорб і смуток з приводу того, що втрачаються храми Божі. Силою захоплюються ці храми і передаються іншим громадам. Ми, які укріпляємо благодаттю Святого Духа, благодаттю Воскреслого Христа, ми не як ті учні, котрі після Воскресіння Христового ще не мали благодаті Святого Духа і тайно збиралися.
зібралися тут, щоб виразити свою позицію по поводу цих подій, які відбуваються на теренах нашої області, а також всій державі. Тому ми зібралися для того, щоб заявити свою позицію, що ми не згідні з тим, що відбувається насильницьке захоплення храмів і при певній допомозі і способствує цьому певні державні структури. Тому ми виражаємо свою, ми не згідні з тим і заявляємо свою позицію, що ми, наскільки можливо, ми будемо, мирним методом будемо боротися з цими проявами. Але хочемо також і звернутися, хоч і зараз нема тут нікого присутніх, з представників влади, але, можливо, вони почують нас і хоча б не будуть способствувати цим процесам, а будуть згідно закону стояти